день! Сегодня мы хотим рассказать о своих результатах о нано-бальзаме. Вот мой маленький внучок, зовут его Абдурахман, ему 2 годика. Пьем мы нано-бальзам с 20 апреля, вот в мае ровно месяц как пропили. И каковы наши результаты? Мой внучок был очень слабенький, с пониженным иммунитетом. И вот, когда мы стали применять бальзам, он очень часто болел. Когда мы стали применять этот нано-бальзам, у нас пошло улучшение. В этот период он сильно заболел, простыл, у него был страшный кашель, хрип в легких, температура. И когда он болел в этот период, я ему давала 3 раза в день по 3 капли. Сначала Perfecto Lux и через минут 5 давала второй бальзам Vitavita Lux. Вот эти 2 бальзама, которые дали очень хорошие результаты. Мы обошлись без антибиотиков, и вот этот воспалительный процесс был побежден именно этими бальзамами. Сейчас у меня внук стал более бодрым, шустреньким такой, вот видите, он не может без дела сидеть. И скоро мы уже собираемся в садик. Надеюсь, что он больше так часто не будет болеть, как раньше, так как его иммунитет уже намного поднялся. Рекомендуем всем мамочкам вместо антибиотиков применять эти наши нано-бальзамы.